А у вас... Ничего. Все в порядке, машина не мешала. Ага. А что не едет отсюда? Уже ж гроши Так а что, поехать и там, что, работу найдут и пусть... то э -э, жилье? Я родился, братуха. Да я же после аварии. Рука не годна, ноги не годны, в 11 саморезы. А у вас такой акцент цикавый? Вы грузин? Mm. Куда? Там идут работа, и работают. Там еще думаете, там лучше лучше будет? Что так само будет? И, конечно. Я через Турцию новости смотрю. И не хотел бы, конечно, сказать, но все равно будем говорить. Украинский флаг тот, коровы, Кусочек травмы дают, я путина Путину. Mm. А что это можно понимать? Это хочет все, все забрать. Это хочет все забрать. А, вот и, и, и. А если вот, допустим, сейчас э, все отказывают, были что будет дальше? Не знаю, я уже три роки воюю. Если я тоже знал бы, там лучше будет. Я поехал бы. раньше. Ну, блин, я тоже деньги отправил, все заработал детвару. Остался теперь без денег. Mm. А у кого взять, блин? Кто-то просит куда-то ехать, нами живут. Тысяча гривен берешь за бензин, чтобы генератор забрать. Ну, ну, нормально, ну, Когда бы все ну, да. А так еды есть, все есть. Курпы, там, мясо, гурпы, все хватает, да. И, а. как говорится, мясо все есть. А. Ну, был бы как-то. Я тоже хотел бы, конечно, выезжать. Кто хочет на такое место. А, чтобы там посольство Турции. Один единственный, чтобы меня приедет забрать. <laughs> То Эрдоган же человечище. Да, я же... знаю, вот, там... Там мы же уезжали, а да я приехал снова сюда и застрял. Уже mm. третий год здесь. Ясно. А да, да. так наши турки же там славянские, с Херсона, там, с Константинополя, везде возил. Не, просто что обидно, вот так вот живешь, живешь, потом прилетело, да, развалило ясно. и что? Вот, и так машины прокинуться. Если я знал бы, где я умеру, я же, туда ну, не да. поехал бы. Ну ничего. Ну, да, мы живем. Все помрем, то же такое дело. Да, таки, дай бог позже. Хочется конечно, на свободе помрать. Ну, жили, конечно, никому не мешали. Фонарики горел, кафе открыто, магазины да. открыто. А теперь что? Народы не Видно, что люди жили тут и, да и там да. жили, и тут жили. Ну, мир пришел, бачите. Русский мир, да? Чисто Украин... а, ну, а, нам срались. Скажите мне, пожалуйста. Ну, они же говорят, русский мир освобождается от фашистов. Люблю. Ну, власть Я тоже власть не люблю. Потому что раньше было, блядь, полюбим, А Сейчас было, блядь, смотрите, просто что если мы сейчас пойдем на власть, то Украины не будет. Это понятно. Вот. Ну Как вы если выйдет, уже все. Считай, что да. как и Крым. Да. И мне жизни не будет, потому что. Согласен. Да, Меня будут провести. искать, убивать. Да, тяжело, тяжело. Ну, пока казалось, что я еще на межо езжу. Ну, дай Бог. Все будет добре. Может, гляди Вещала. Так, Вещала. Пару дней, эта и война закончится. Так вроде так говорят, не знаю, Дай Бог, дай Бог. Трамп дохрена что обещал, блин. А тут новости не ничего. Нет. ничего сейчас? Ранее какие-то случаи? Ни телефона абсолютно ничего. Только, правда скажу, у меня картины Далеко. есть, тарелка. Турцию. Больше нигде ни Украина, ни Россия. Ни а шоу. там турецкая тоже Russia Today показывает, да? А? Russia Today показывает ну, Турцию. сериал я смотрю. Ну, а так же новости их тоже, вони, ну, да. а они на турецком тоже вещают? Или? Конечно, по турецкому <laughs> как это так? Не, ну я думаю, Russia Today там, ну типа, она, ну, а как на турецком Russia Today будет? Как? Просто я не понял. Ну, у них канал Россия Сегодня, типа, а, Russia Today на английском. Третья, один, короче, АТВ, угу. ну там, канал Д, вот так, короче. Тоже пропаганда, да, там вся ерунда. Да, мы 150 или до 200, короче. Давай, ты идешь, ну, ну, я буду уже идти потихоньку, все. Здоровья ну, Давайте, удачи. Удачи. Мы тоже, тоже будем пытаться. Дай Бог, чтобы быстрее закончится это галочка. Да. Если бы машины ездить, да? то было, да? Вы молодец. Молодец. давай. Удачи.